Водогрейная и воздухогрейная печь-камин завода «Дюваль». Данное изделие 3 в одном. То есть оно способно быть как центральное отопление, то есть оснащено контуром водяной рубашкой с подачей и обраткой для нагрева радиаторов, так и воздушным принципом конвекционного нагрева, как камин. Также данное изделие оснащено духовкой для приготовления еды. Это самая верхняя часть, третья дверь со стеклом панорамным. И более того, еще в ней есть чугунный съемный круг в самой верхней части для, соответственно, тоже приготовления еды. То есть изделие, по сути, в себе вмещает все возможные виды использования приспособления. Дымоход диаметр 130 мм, габариты изделия, высота 1,7 см, ширина 59 и глубина 57 см. Огромная объемная топка, усиленная внутри контуром водяного отопления, даст возможность получить длительность горения до 12 часов.